Ну что, друзья, всем привет, я продолжаю проходить Red Dead Redemption 2, предыдущей серии, так сказать. Мы там пиздушились в баре. Какое-то... Угу. Да, это очень интересное место. Да, собственно, расчлененное тело. Убийство жестокое какое-то. Так, здесь находится записка. Во рту у жертвы. Так, секунду. Я хочу что? Я хочу все. Проверил, работает ли запись. Так. Часть подсказки. Так, западный орёль. Или это граф. Надо щипать, перья его нужны будут. Соберите. Так, ясно, понятно. Где моя плотва? Поехали. Come on, boy. Так, там что-то дилижанс какой-то остановился. Не меняли, поджидают. Очень-очень странно. По идее, постоянно Андрискова должны люди докучать. Ну, вроде нету. Нормально. Так, сейчас... А нужно в лагерь, чтобы взять куест. Это я. Бил, это я. Не стрелять. Вот, кстати, хочу еще найти пушки самые топовые, которые... О, кстати, Киран, да, тут здесь, привязанный к дереву. О. Hey, Arthur. Здорово. Marston. You're keeping busy? Trying to. Тоже хочу покушать. Так, несколько рогу взять. Оп. Резко так. Прям смеркаться стало, прям солнце заходит. Много жрать нельзя, иначе Артур станет толстым. Так, все. Хватит. Help me. Speak to them for me. Разлить и угрожать. You got some speaking to do of your own. About that old gang of yours. I said. I told you. I don't know nothing. That's what I thought. Whoa! Hold your horses there. It seems the cat has got our friend here's tongue. I was thinking Mr. Williamson could have a word. You ready to talk, boy? I told you, mister. I told all of you. I don't know nothing, okay? They ain't no friends of mine. I just been ridden with them for a Horse while. Horseshit! You see, we heard that part, so how about you tell the truth? That's what you want me to do. Hurt him, so the next time he opens his mouth, it is to tell us what is going on! Who am I kidding? One of O'Driscoll's boys couldn't open his mouth, but he'd tell a lie. Screw it. Let's just have some fun. Geld him. Oh, yeah! What's he doing? Where's he going? Oh, don't worry. You're only balls, boy. Just gonna cause you trouble. You know, in Imperial Rome, eunuchs was among the happiest and most loyal of courtiers. No, you're kidding me, right? Of course. You sick bastards! What do you want from me? Well, you are gonna talk. The only question is now or after we got these little fellas off. Okay, listen. I know where O'Driscoll's holed up. And you're right. He don't like you any more than you like him. He's at Six Point Cabin. I'll take you there. Serious, I don't like him. I mean, I like him even less than I like you, no offense. Oh, none taken. Okay then, partner. Why don't you take a few of us up there right now? I got this, Dutch. Should be fun. All right, you. Come on. Let's go. Gil! Let's both hope you ain't trying to trick us, O'Driscoll. I ain't no O'Driscoll.
You sure as shit was. John, Phil, come here. We got a social call needs making. Where are we heading? We're up into the hills behind Valentine. I'll show you. John, you take this little rattlesnake with you. Any nonsense, kill him. Sure. You're gonna pay your buddies our respects. Погнали. He taking us to Cole? That's what he says. Come on. I'm taking you to him. Look, I'll give you more directions when we're close. But if I know where we are, it's up past Valentine. All right, I'll leave. Ну давай, что быстрее, что ли. Sharing saddle with an old Driscoll. Who'd have thought? How many times I gotta say? I ain't an old Driscoll. You sure look like one, and you smell like... God damn! You smell like one, too. I smell like horse shit. That's right. Boy, are you high. Morgan! You got throwing knives in your saddlebag. Dud said that you might... I was asked to give them, and I'm doing you the further courtesy of telling you about it. Next time you want to give me something, how about you give it to me instead of hiding it somewhere, hoping the opportunity comes up to mention it? Last goddamn favor I do you. Hey. Hey. If I got my bearings, it's over here. Единственное, что вот мне не нравится в Red Dead Redemption, это реально симулятор, блядь, поездки на лошадях. Это пиздец. То есть могло бы какой-то кат-сцены туда докинуть поближе. Но вот это скакать до туда, это пиздос. You damn well should be after all that bed rest. Hey, alright. Abigail wouldn't let me up. You know her. She won't be reasoned with. Well, when you was having a failure of reason, hiding behind your woman, we were getting shot at. And I'd do the same for you. If you was in a bad way. I hope so. But I fear you don't know how to help anyone. Except in yourself. You see, O'Driscoll? If this is how he treats his friends, imagine what he does to his enemies. I got an inkling of what you all do to your enemies when you put those gelding tongs to my parts. Now we go left, the road will take us up and round. А нахуя мы такой круг делаем? Мы просто вокруг Валентайна скачем, блядь. Такой круг делаем, реально, бред. Чё, побыстрее нельзя? Those are the hills. Head for 'em. Save your horses, we gotta climb, boys. You know, you all ain't that different from the old Driscolls. What did you just say? I've been watching you all these weeks, and, You've been tied to a tree. You don't know nothing about this gang. Yeah, well, I'd say you don't know much about the O'Driscolls. But maybe I know more about you than you know about them. And I know all about them, so... Лошадь почистить грязная, этот пиздос. Так, я могу ее на скаку почистить? Хуй там, да? Кстати, я шляпу проебал. You're outlawed like them. You're out to survive like them. You live rough. You live hard. Fighting the law. Nature. You're out for yourselves. See? This is why you're an O'Driscoll, O'Driscoll. You're out to survive. We're out to live. Free. Colm's a sneak thief and a killer. Dutch is more like a teacher. No, teacher, блядь. You just look the same as all. Okay, now cut left up here. We go down the hill into the forest. We're going in quiet. Taking them out as we find them. Trying not to set things off. But if we do, we move quick and hard. You settle this like we know how, okay? Mm-hmm. Okay by me. With you, Morgan. All right, okay then. By me. Through the trees here. О. Доверие выросло. Это заебись. Hey, we're real close. I'd leave your horses the other side of this clearing. I'll get my guns off my horse, and I'm ready. Easy, Bill. Quiet. Пука, лимитательные ножи. Но this тут... is it. The
ванильной версии Red Dead Redemption стелс такой убогий, что если ты выстрелишь даже с лука или с метательного ножа, по идее, бесшумно оружие, тебя сразу же обнаружат. Ну, типа, такой бред, пиздос. Так, а чё? Почему нельзя? Не могу ничего почистить. Так. Метательный нож вот здесь. Care to horse? We ain't friends. Remember, I'm watching you every moment. I ain't gonna shop you now. Come on. It'd be suicide. You'll die, boy. But you lose your balls first. Jesus Christ. Come Я обожаю лук. Кстати, Far Cry играл, когда Far Cry 3 с луком бегал постоянно. Охуенная тема. Не знаю, нравится мне вот это. Лук и все такое. Допотопное, блядь. There'll be a bunch of fellas hiding out there too. Are these fellas armed? Armed? Drunk? Wary of strangers, yep. And Cormel Driscoll? He'll be holed up in his cabin. Be passed out, booze blind, likely as not. Hey, over there. Someone's coming. So, who's gonna tell him we ain't got nothing for the pot? Oh, let me think. The fella that spooked the game, I reckon. I'm gonna drain it. I'll catch up. No, we ain't gonna fall for that. We're gonna wait so you can tell him yourself. Yeah. If anyone's actually gonna shoot the messenger, it'd be that mean son of a bitch. Yes, sir. Come on, shake it off. Come on. What are we doing about the pisser, Morgan? One by the tree. He's yours, Williamson. Okay. I got him. Hush. Hey, the next two. What's the plan? Sooner we get this over with. Let's get close to these two. Make no mistakes here. That's what the knife's for. When we're there, we move at the same time. We're what? What the hell is this? We're moving on the camp? I left our guide up there. He's meek as a little lamb. He better be. Так, этого еще можно вольнуть без палева. Tell her on the log. What are we doing about him? This one's mine. We need it done right. Go on and show us then. Ебать жестко. Okay, now what? We're at the perimeter. Я пойду сам. Wait on my mark. I'm gonna take a look at these boys. Sure thing. Так, кого можно будет убить первым? Так, там проститутки у них. Так, вон там два типа. Их я не... Опа, тут стоит Типсон, смотрит сюда прям. Так, если я возьму круг побольше, он меня не должен увидеть. Так. Тут где-то еще должны быть стоять. Не можешь же, что с этой стороны нету охраны в лагере? Так, возле будки прям. Может, я смогу его снять без палева? Отлично. Кстати, никогда не пробовал. Так. Надо забрать стрелу. А, тут двое. И еще один гуляет. Mm.
там он один сидит. С этими двумя я, наверное, ничего не сделаю. Единственное, я могу кинуть, короче, динамит. Охуенно будет. Я думаю. Где, блядь? Так, надо въебать тоник. Ты, блядь. Вижу. Тебя вижу. Я тебя вижу. Как? Кто выжил? Эх, куда бегу? Надо бы залутать. Куча патронов и всяких прикольчиков. Давайте лутайте их, пацаны. Это бабки. С них по доллару, по-моему, падает с каждого. Так, во-первых, патрончики. Во-вторых, бурбон есть. Бабок у них... Что-то, блядь, вообще не алё, даже близко. А нет, вот 1.5 бакса, кстати. Можно так и насобирать. Так, у этого ковбойский револьвер есть. Патроны пригодятся. Лекарство, это хорошо. Так, этот живой еще. А как он его обыскал? Он же живой. А нет, он не живой. Наебал, получается. Так, этому я с лука захуярил прям. В смысле это сделаешь ты? Ты этого не сделаешь, понял? Блин, ублюдок. Билл Уильямсон. У них где-то лут должен быть, дохуя. Жрачка там, не жрачка, вся херня. Нет, что ли, ничего? А вот еще один валяется. Ебать, ему там расхуярило все. Так, в этой игре просто поначалу надо все лутать, потому что не будет хватать постоянно этих пузырьков ебучих, тем более, что я играю с модом, который увеличивает, нехуйно так увеличивает, так, а что у меня восстанавливает, да, джин, который увеличивает уровень сложности, видели, в меня, блядь, 3 раза запульнули, у меня уже, блядь, больше половины хп нет, соответственно, я беру револьвер свой и захожу. Хорош, мужчинка. Лучше. Sure. Thank you. Come on, Driscoll. He ain't here. You set us up. Come here! What? You set us up. No, I didn't. You did. Como Driscoll ain't here. He was here, I swear. If I was setting you up, I wouldn't have saved your life. It's a good point, Arthur. All right, then. Go on. Get out of here. Hey? I won't kill you. No, I didn't set you up. Get lost. Shit, lost. I'm letting you run away now. Go on. Get out of here. That's as good as killing me. Out there, without you, Como just was gonna lose his mind about this. So? So I'm one of you now. Give me a break. All right, then. But I'm warning you. Oh, hey, I know. Come on, let's get to camp. So you got the cash then? What cash? Yeah, there's usually some cash in the chimney. I'll check it. Rest of you boys, get to camp quick. See, Arthur? I ain't so bad. Hey, Bill.
You tell Dutch old Kieran ain't worth killing. Just yet. Right you are. Бабосики, это хорошо. Так, во-первых, тут какой-то ствол валяется. Это, наверное, вот этого Типсона, да? А, так у него что? У него карабин обычный, который у меня есть. Ну, у него есть чудодейственное зелье. Так, во-первых, тут... Опа, а тут патроны на дробаш. Это варивел. Пулевые патроны есть. И похавать есть. Заебумбыч. Так, тут что, сейф. Надо ограбить сейф. Эликсир женьшеня. Look at this dude. Я забыл, как открывать... инвентарь, блядь. Так. А, вот. Дополнительный опыт здоровья при употреблении. Пьем. А. Ой, деньги, пачка денег. Ну, далеко даже, не жирно, так сказать. Доллар целый, блядь. Пачка денег. Самое ценное тут это дробовик, блядь. Так, его надо почистить. Он в мега хуевом состоянии. Мы его чистим. И он становится как новенький. Он становится просто бомбой. Кстати, охуенный дробовик. Смотрим дымоход. Находим там бабосики. Да. Причем немало, 600 баксов все-таки. Это на банду идет. Да, но мне сатен перепал. А, и сюда кто-то направляется. Кто-то это, скорее всего, еще бойцы. Да. Наверное, я так думаю. Но это не точно, кстати. Посмотрим. А может какие-нибудь охотники за головами, кстати. Очень даже вероятно. Да, охотники. Охотники за головами. Давайте спрячемся. А что за мою голову назначена награда? А, $100, ебать. Йо. А я выкинул еще свой карабин в обмен на двухстволку. Я, знаете, сделаю как? Я сейчас их заманю сюда. Все. В смысле, они не заагрились? Нет, заагрились. Все. А вас выспили, да. Все. Сейчас я их заманиваю сюда. Просто как дурачков, блядь. Даже можно вот так, что вообще по красоте было. Ладно, так, мне все-таки нравится больше. Геймплей, давай. Главное, чтобы он с лошади слез. Надо зайти вот так за дверь, чтобы он... У него был меньше угол обстрела. В смысле, они меня потеряли? Ладно, напомним, где, напомним им, где мы. Нет, я не где-то вы. Идиоты, блядь. Выстрелим в воздух. Все. Я выдал себя. Теперь их принимаем. Три дурачка. Артура Моргана решили взять просто. Смешные. Так, один. Второй день. Ну, мерси, давай. Раз, нахуй. Второй, где? Второй, тут же, блядь, не попадаю в него. Давай, заходи, родной. Даже присяду для тебя. Ну, вперед. Раз, нахуй. Два, нахуй. Воу. Ой, а кто первый? Я первый. Я не понял, а что за... Ага. Вот и все.
Ну вот и все, ну вот и все, я выхожу. Так, грабим. У этих чувачков всегда хороший лут при себе, потому что они же типа охотники, блядь, здесь. Они же охотники за головами, блядь. А я с них просто залутаю. Ну вот и все, я выхожу. Так, обожаю этот квест, потому что тут можно пострелять просто от души. Ну, не то, что просто от души, но хорошо можно здесь пострелять. Так, мне теперь нужен Леопольд Штраус. Где же дядюшка и все это пиздобратья? Yep. Кстати, можно сбегать в Валентайн и купить какие-нибудь стволы. Да. Это была бы нормальная идея, думаю, это была бы хорошая идея. Где Валентайн-то? В той стороне? Да, Валентайн там. Я думаю, залететь сейчас надо будет все-таки, пока еще время позволяет, так сказать, в формат серии. Залететь надо в Валентайн и посмотреть, что есть на продаже из пушек. Я бы хотел купить многозарядный винчестер. Вот. То есть дробовик это заебись, но вот как сказала практика сейчас, например, да, то есть дробовик это не всегда удобно. Например, когда надо будет осадить врагов, которые на тебя летят на конях, это будет очень трудоемким таким процессом. Здорово. Можно модифицировать, кстати, еще. Так, а что мне доступно вообще? Ковбойский револьвер, ладно, шляпа. Кстати, вот Шофилд теперь Волканик. Вот, кстати, Волканик очень топовый пистолет. Он очень много урона наносит. Так, магазины, вот Ланкастер и Личфилд. Отличные стволы. Кстати, мне винтовка Спрингфилда доступна теперь. Она ваншотит почти любого чувачка. Это даже намного лучше, чем... Блять, насколько она вот стоит? Так, она стоит 120. Кстати, не так уж и много. Я бы мог купить ее. Хотя она будет доступна и так, но и Волканик. А, нет, Волканика я не смогу. Блин, Волканик просто топовый, реально. Oof, great pistol. Can't go wrong. Да, я знаю, что great pistol. Но у него очень низкий темп стрельбы. Меткость у него примерно даже получше, чем у Шофилда, и у него урон, конечно, посерьезнее все-таки. Бля, я не знаю, не знаю. Хотя что тут вот в этой игре еще на что тут деньги тратить? Я Волканика возьму. Хотя нет, знаете, я сейчас сделаю как? Я сделаю сейчас лучше. Я возьму. На револьвер нескоростные патроны. Да, наносит больше урона. Нет, я возьму экспресс патроны на револьвер. И его модифицируем. Oh, wait. Так. You're that fellow who had to fight with Tommy outside of Smithfield's? Yep. People are still talking about that fight. I ain't. Fair enough. Neither's Tommy. Anyway, how can I help you today? Так, смотрим, я могу, во-первых, что? Револьвер Шофилда, да? Я, во-первых, его почищу. Смотрим. Рукоять абсолютно бесполезная хуйня. Длинные стволы так у этого револьвера. Нарез у него. Нихуя не улучшенный нарез, поэтому шаем нарез для меткости и ставим прицел, опять же, для меткости. Так, стили. Бля, гравировочку можешь сделать какую-нибудь. Блять, ну столько бабок, пока подожди. Не располагаю. Боеприпасы я закупил. Вот, собственно. И могу еще, наверное, сейчас все-таки винтовку Спрингфилда купить. Думаю, это будет нормальная тема. Потому что она мне еще, я не помню, когда она будет доступна. Карабин это все, конечно... заебись, но винтовка Спрингфилда, это просто топ. Надо купить боеприпасы, конечно.
Так вот. It doesn't hurt to stock up on ammo. Этого, думаю, достаточно стиля пока. А, так, нарез 20-й, куда nice стоит? Это для дальности, дальность, в принципе. А, прицел 5 баксов всего лишь, оптически я не хочу ставить. You know давайте, за 20-ку пожертвуем всем. Bolts, triggers, parts, back here. Все, заебись. Винтовка Спрингфилда. Anything else? I'd really like to go home now. Make your way to the door, please. Все. Четко. That's the asshole. Him there. Подождать до утра можно, да? Что тут? Well. Ограбить можно, да? Не. Где мой кань? А вот, кстати, экспресс-патроны, да? Смотрите, как они улучшают очень сильно урон. Это же пиздос. Оп. Оба. И теперь здесь. Четыре обычных. Ну, почти просто вот берет нахуй и... Point that gun at me, and we'll see which ditch you end up in. Yeah. Lazy folk around here, aren't you? You know what? I think you're full of shit. So why don't we go outside, see who's faster? Hey, you looking to get your hide hung? You ready to die? Fine then. Давай. Да за какой ты туалет идешь, долбоёб? Еблан. Hey, cool. What the? You think twice. Damn. That's right. Learn some damn respect. Это что, блядь? Что это такое, нахуй? Он сагрился, потому что, типа, я ствол достал и нацелился. Но этот хуй за очком стоял, ну, за толчком. И, бля, я сейчас разъебу пойду. В смысле, блядь, это вообще нахуй ненормальная хуйня. Это что такое, пидормоты? Сюда нахуй идете? Так, кукурузу сейчас бахну и пизда вам нахуй. Все, я под кукурузой, блядь, дурак нахуй. Так, не ты был? Да похуй. Не, нахуй, подойдешь. Ты сука, блядь. Ты чё, бороться со мной думал, блядь, дуралей? Не, нахуй. Куда ты встаешь, блядь? Дура, блядь. Оба! Да, еще! А где эти пидорасы, которые меня убили? Я хочу видеть этих тварей, блядь. Говноеды, блядь. Сейчас я, блядь, подожди, я бахну, нахуй, тебе пизда. Идиот, блядь. Идиот, говоришь? Куда, блядь, за пушечку схватился? Дура. За пушечку, значит, схватился. Давай. А, следующий на. Чё, дура? Да что это за хуйня? Это что, мод, блядь, для ультра-хардкора? Меня чуваки кулаками убили, блядь. Чё за бред? Я даже с ножом их не могу победить. Бля, я в ванильной версии без модов просто, блядь, под пулеметом стоял, нахуй, можно сказать. Артуру вообще пихуй на это. А тут меня просто кулаками отхуярили, блядь. Это что такое, нахуй? Это норма? Печенье ассорти. Оп. Ладно, давайте захилимся нормально. А, охуенно. Это не то здоровье я пополнил. Блять. Сука, вам пизда, я сейчас реально как кошмар на улице Вязов буду просто с ножом. Чё ты там сидишь, точишь, дуралей, блядь? Какой нахуй баунти? Ты, дура, блядь. На нахуй. Нихуя себе. А чё ты умер от чего? От сердечного приступа, блядь?
Я не помню, ты был или нет, но... Ёбыч, я тебя набью, нахуй. Суки, твари, два раза меня убили на одном и том же месте. Уроды, блядь. Как ты сдох-то, непонятно вообще. Я хочу запиздиться теперь из этих тварей. Yourself. Next time you see yeah, this, you best watch out. Damn. You two are sharp enough to peel paint. What? What? Hey, excuse me. Standing in your grip. At least hit me. Нихуя ему в ёбыч сунул. Ай. Ну. Щит. Ты чё, лысая хуета, блядь? Ну, сука. Отпиздил. Эна. Аджара Гуджу, блядь. Чё, блядь? Да выёбывался. Сука, я злой, пиздец. То есть ты думал, что ты можешь мне... Это что за... То есть чел думал, что может мне дать по щам, нахуй. И потом просто взять и съебать? Не-не-не-не-не-не, так это не работает, я дурак. Ебли, сегодня ночь, блядь, битва на титанов, на. Чё ты, куда ты там спать лёг, дура? Давай, борода! Ты чё, очкошник, что ли? А, да ты очкошник, я понял, ладно. You ain't tough, my friend. Hey, you think that's wise? Shut up! What the hell you doing? What the hell, you know? Я вот. Я мщу, блядь, всему городу за то, что меня убили, блядь. Блядь, бессмертный, что ли, на? Оп! Still think you're tough? Go cower under your bed. Yeah. Stoop. What the hell is wrong with you? Oh, ебать, в голову ему наступил просто. Это, oh, ты чё тут ходишь, блядь? Олень, блядь. Ты чё, блядь? Потерялась, родная? Давай, отсыхай-ка ты, фраерочек. А кстати, что салон закрыт? Клоузит? А, клоузит из-за того, что я типа это. Ну, запиздились там. И ты чё? Ты же ходишь, блядь. What the hell? What the hell? What fight me, блядь. Ой. А ты чё такой в шляпе модный тут, блядь? Куришь ходишь, эй. Курение вредит здоровью, на? Оп. Поворот, поворот. А, ты все что ли? Давай. Ой. Забодал землю, блядь. Чё, блядь? Кому еще пиздов отвесить? Шериф, тебе нахуй? Здорово, парни. У вас тут полгорода, блядь. Или это трупы, нахуй? От моих дичайших ударов. Или это просто вот... Борода сидит. Чё ты? И просто ёбыч ему начал бить. На похуй. Даже не вставай, даже не вставай. В говнище его скинул чисто. Опа. Опа, увернулся. Похуй, сука. Давай. Оп. Еще раз. Еще раз пытайся. Пытайся лучше. Оп. Еще раз. Опа. Давай. На контратаке тебя ловлю, дурак. Оу. Оп. Ну же. Ну. Оп. Контратака теперь. Оп. Уклон. Все. Ебать, просто потушил его. Да все, ебать, давай. Ебать, у меня ебач расквашен весь. Я все хочу нажать на X, чтобы плоту подозвать. Э! А ты что тут ходишь, блядь? Морон.
I wouldn't run your mouth if I was you. No, no, that ain't. А, так ты очкун. Давай, ну все, ты то, что ты очкун, ты дурак. Нельзя очковать на Диком Западе. Вот либо ты, либо тебя. Ты понимаешь это вообще? Ты это вообще вдупляешь, всасываешь, нет? Как там? А ты что ходишь, блядь? У меня тут, блядь, как... А, нахуй, ебасос. Оу. Оу. Беги отсюда, давай, блядь. Эй, кто Дрисклс сказал? О, Дрисклс! Братишка. Я так тебя долго ждал, блядь. Look at you, another coward trying to play it tough. You want me to set you straight, huh? А все, потухло. Привет. Давайте уже пну ему по ебальнику, по яйцам. Адрискалс. Вот тебе и Адрискалс. Это чтобы ты про Адрискалов там. Кстати, мне надо лошадь почистить, да? Очистить нельзя. А чё чистить нельзя? Let's go, boy. Ладно, я знаю, как надо, чтобы она вроде почистилась и покушала. Это надо её, короче, в лагере к стойлу прикрепить. Тогда там она вроде, типа, обслужится автоматом. А чё? Hello, блин. Алё. Нормально всё? Блять, ну что за пробки еще на Диком Западе? Че, у тебя телегу отработать может? Ладно. Сделаем по-лайфхакерски. Теперь и зовем. Она телепортируется сейчас. Магия. А, она решила проскакать, да, там почему? А, она прям по ЖД путям нахуя сюда. Ну? Родная, ну. Поехали. Надо до лагеря доскакать все-таки. Блять, как я два раза сдох, пиздец. Я не представляю, что дальше будет. В перестрелках, блять, каких-нибудь массовых. Меня же, блять, и вообще будут там просто сношать, унижать, все там. Плохие вещи со мной делать. Так, тут. Стадо пасет он. Cowboy. Главное, что это не Adriscoll's boy. Это я, брат. Не, очку, это я же. Так, да, вот, сейчас попробуем привязать и должна этот. Good morning, Arthur. Здорово, малый. Пиздюк. Good morning, Arthur. Hey, Arthur. Да видишь, мне ёбыч набили, блядь, как я могу, как я, вот, мне ёбыч разбили весь, как этот, колотушка, блядь. Так. Если они будут на низком уровне, все. Давайте кормить, чтобы... Почему почистить не могу? Мне надо на конюшню зайти, блядь, или что? Так. Давайте-ка этот... Забежим на... Все, я сейчас нажму спать. До... Давайте, до вечера. И увидимся уже в следующей серии, друзья. Спасибо, что смотрите. Подписывайтесь, комментируйте, ставьте лайки. Мне важна и нравится любая обратная связь от вас. Так что увидимся в следующей серии. Пока.